Цветовая палитра ранней лирики первого юкагирского поэта Улуро Адо. В 1970 году выходит первый сборник стихотворений на юкагирском языке «Ланни Ödil Яхта» – «Песня звонких копыт». Автор стихов, исследователь юкагирского языка, основоположник юкагирской поэзии Курилов Гаврил Николаевич Улуро Адо. После издания сборника, содержащего также якутский перевод Константина Туярского, последует статья Семена Данилова «Первая ласточка юкагирской поэзии», в которой литератор отметит красивый образный язык юкагирского поэта, новые неожиданные метафоры, трогающие ум и сердце читателя. Мы рассмотрели сборник «Ланни Ödil Яхта», представляющий циклическое образование ранних стихотворений, и предприняли попытку определить образы и изобразительные средства, раскрывающие цветовую символику художественного своеобразия поэтического языка и творческого метода Курилова Гаврила Николаевича Улуро Адо. Совершили рассмотрение идейных, тематических и изобразительно-выразительных особенностей произведений посредством сравнительно-функционального, сопоставительного и семантического методов. Цветопись поэтической лексики Улуро Адо отразила особенности мировосприятия в юкагирской культуре, традиционное представление о противопоставлении белого и черного, светлого и темного дня и ночи. Изучение показало преобладание колоратива белый няуй, понятие чайла, означающего свет и день, отражающих светлые и хорошие стороны в жизни, светлые и добрые чувства, мысли и мечты. Бело-светлая символика поэзии обрела истоки в фольклорных образах светил, солнца, лучей, зари, световых явлениях природы, связана с окружающим миром, белым снегом, нявы, эримы, весенним воздухом, пое, слово производного от поиней «быть белесым», «быть белым» и содержащегося, например, в слове поиндя «подснежник». Так, белое облако Нявы Сокунрава становится символом светлого и благоприятного состояния, воссозданного мировоззрением северного народа о родной природе, где белые облака свойственны летнему времени. Колоратив белой няуй обогатился палитрой эпитетов бело-светлых, серых, серебристых оттенков яриней, яриначий уэрелек с белеющими крыльями, мерцание ветра на стороне солнца, тиден уонгулол чайлепки, юдидега и ридяр, тем ласканием света у ее глаз начиная мерцать. Прозрачным цветом колоратив белой няуй отобразился в образе йонги, дымки или марева, символизирующего пробуждающееся будущее, стремление к счастью и лучшей жизни. Ибан сальгари агальваха, йонделек и рудиек чогие, на наскальных улыбках маревом трепещешь весна. Марево Йонде сравнивается с отблеском счастья, излучаемого оленем рогом, так как олень для юкагиров и других северных народов символизирует оплот благополучия и счастливой жизни. Монг тен ерпоедигиек, ма рол эн мур йондик, монг. Скажи это солнце лучом, счастье рога марева, скажи. Образ дымки Йонди над очагом с разожженным тальником изображается солнечной пеленой, в которой витают тальниковые листья, метафора песни духа огня Мэру, принимаемой знаком радости и благословения. Белые оттенки лучей солнца Ерпаэти Гие, белого мерцания Ереди, света зари Чайлы Дол, белого облака Сукун Равак переплетается палитрой метафор и эпитетов. Раскрывается образ огня в концепте счастья, определяемого тем, что в мифологии и фольклоре юкагиров дух огня Хайче Лачин Мэру, дедушка огонь Мэру, считался посредником с другими покровительствующими духами.
Колоратив Туруней черный визуализировался словом «чингичел» ночь как ассоциация темных сторон существования. В миросприятии Юкагиры в философских и гражданских стихах проявилось изображение ночи, освещенной исцеляющим светом луны Кинде. Выразилось в образе полярного сияния на фоне черной ночи Туруней Чингичел, переплетением белого сияния сполохов Няолданни, холодного сияния мифологического огня Алаи Лачелпе и сверкающего блеска Падигие. В лирике Улуруадо Падигие, сверкающая белизна, читается в строках о жизни, о надежде на будущее свершение, сияние сравнивается с песней. Чайленди чадюни яхтеган, кейгоден турусер йодага, мит эдил карауан эдилек, маранме падидо идилек. О яхта подягай чадюган, мит эдил харуду хун уган. По светлозвучной песне в будущее направляясь, будто наша жизнь похожа на сказочную жизнь, словно девочки поцелуй. О, по сверкающим звукам песни наша жизнь всегда пусть идет. В цветовой палитре и поэтического языка воссоздалось традиционное цветонаименование в языке изображением животных и птиц. Белый горностай чулал, символизируя легкость и воздушность, сравнивается с белизной волос, речными волнами реки Алазеи. Мэт аласей обуче, тет мониле няуе, чулалок мэт кее едуей. Моя бабушка Алазея, твои волосы белизной горностаем меня первее начали появляться. Стерхи отражаются белым сиянием. Тан яхтага тен уделек, ерпоетикие ереди, в той песне стерхами лучи солнца мерцают. Изображение весны и розового цвета образом халерха розовой чайки. Уси маедя халерхалок, яла-елга, пуярчек чое, светло-красным оперением розовой чайки на озера пикируешь весна. Отметим, что в цветовом спектре юкагирского языка оттенок хулуронь сейсы определяем по оперению чайки хулурха. Символикой красного цвета Нямучини передавался образ мышления юкагирского поэта, воспринимавшего эпитет Нямучинде определением молодости и свежести. Весеннее солнце сравнивается с красной ягодой Нямучинде пёнкетелек. Отметим, пёнкете означает шишка, ягода, бугорок, шар. Нямучини красный читаем в сравнении щекастого ребенка с красной морожкой нёрин буре, то есть несозревшей молодой ягоды. Нямучинде поинде, о омуде, о нёрин буре, краснощекий, о ребенок, о морожка. В целом, колоративная лексика ранней лирики отмечалась традиционностью восприятия ахроматического спектра цветов. Зеленый цвет хомоней изображался весенней летней травой и листьями тольника хомоней пугил как знак новой жизни. Голубой цвет хомоней представлялся в сочетании со словом небо хурул. Желтый цвет нюриней ассоциировал увядание, конец жизни. Нюрагойлил де пугилек, вюдила уелек, пожелтевшими листьями, слезами. Определение сесиле пестрый, многоцветный, обозначающий фон весенней тундры во время таяния снегов, визуализировался в эпитете сесилинде чунгде, красивая мысль. Таким образом, мы провели изучение цветовой символики поэтического языка, идейной проблематики и тематики пейзажной, гражданской, философской, любовной лирики ранней поэзии Курилова Гаврила Николаевича Улуро-Адо. Литературоведческий анализ показал преобладание гражданской тематики, в которой главенствовала основная поэтическая идея жизни и счастья, сосредоточенная в бело-светлой символике образов. Выявленная колоративная специфика поэтической лексики и изобразительно-выразительных средств определила истоки поэтического мышления, богатого образного языка и творческого мастерства Курилова Гаврила Николаевича Улуро-Адо, фольклорной символики и мотивики самобытной словесности юкагирского языка. Спасибо за внимание.